Профессиональный магазин автобагажников bgznk.ru представляет бокс Sopra Blizzard. Черный, глянцевый. Этот багажник не оставит позади вас равнодушных взглядов. В комплекте поставляется все необходимое для установки. Удобная инструкция поможет при сборке. Эта конструкция так же надежна, как и проста. Нос багажника дополнительно усилен металлическими распорками, а два удобных пружинно-рычажных упора позволяют открывать крышку в обе стороны от автомобиля. Вы точно оцените эту опцию при погрузке и выгрузке багажа. Закрытая крышка фиксируется одновременно в 3 точках, что сообщает боксу дополнительную жесткость. Эта система не позволит повернуть ключ при открытой крышке и убережет багажник от повреждений. Внутренняя длина составляет 181 см, а ширина 74 см. Толщина пластика днища порядка 4 мм. Дно усилено металлическими профилями, которые позволяют перевозить груз весом до 75 кг. Наши профессионалы ответят на ваши вопросы. У нас большой ассортимент товаров для автопутешествий. И не забывайте подписываться на наш YouTube канал.